ходить нельзя по ним? Самое значительное и самое интересное. А для нас, для современных людей, самый значительный и интересный вопрос, с какой целью они вложены. Так вот, здесь, на этой остановке, мы остановимся на двух вопросах. Когда, как определяли датировку этих выкладок, и кто мог выложить их, как эти люди могли сюда добираться. Сигнальная, поднимается с вами. И эта гряда идет по острову Муксалма, там гора Фугон 37 метров, а сигнальная 30 метров. Вот это вторая, более такая пологая, что называется. И с момента, когда ледник растаял, земная кора стала подниматься. Привет! Мы на Заинском острове.